Всем привет, вы на канале Питомец Вперед. Сегодня мы будем обсуждать тему, кого завести, собаку или кошку. Первое, что если у вас есть ребенок или младший, так как у меня детский канал, точнее, тогда младший брат или младшая сестра, или двое, или трое, или пятеро. Короче, первое... Мне будет помогать моя пёсик. Будет помогать мне. Ладно, садись. Вот. Первое. Если ваша кошка, вы ее возьмете из приюта, тогда можно заводить лучше кошку. А если вы ее возьмете не из приюта, просто из магазина, то, скорее всего, она будет царапаться. И вообще кошки не умеют терпеть. Если потянешь за хвост, будет вот это. Но я ее не тянула за хвост, я просто хотела ей одеть ошейник. И еле-еле ей одела, когда она спала, одела ее. Вот. А собаки более-менее умеют терпеть. Моя собака никогда не кусается, она только может прикусить, когда играешься, и то не до слез, не до крови. Вообще, мне кажется, только большие собаки могут до крови кусать. До мяса. Вот, у меня только маленькая собака, и поэтому я не знаю этого. Вот. Ну а если вы хотите кошку из приюта взять, она не будет, скорее всего, царапаться, лучше заведите кошку. Потому что если вам в обед будут звонить в домофон, тогда ваш ребенок проснется. Вы, наверное, если у вас будет собака, и у вас будет домофон, который будет звонить в обед, тогда ребенок будет просыпаться, потому что собака будет сходить с ума и гавкать, или лаять, или что, или тявкать. Смотри, какая это порода. Вот. Что еще? Блин, у меня чайка вот эта вот, которая вот она села мне прям на голову. Кстати, кто хочет лет? Кто хочет поехать сюда? Сюда хочет. Кто хочет поехать сюда? Вот сюда, вот сюда. Это, кстати, какой моет? Ладно, мы не к той теме. Если вы активный человек, тогда лучше заводите собаку, потому что они и определенную породу, потому что моя собака более спокойная. Кошка моя, а кошки, они, семейство кошачьих, это такое, что они больше и часть суток спят. Днем спят. Вот сейчас на опыте скажу, у меня почему-то собаки в обед спят вместе с моим братом. В обед спят, а потом некоторые, Рудик иногда спит, Пуся тоже спит, а когда они уже видят, что мы уже выключили свет, только телевизор у нас работает, ложимся такие в кровать, и начинается туда-сюда по комнате. По комнате или по комнате? Или по комнате? Напишите в комментариях. Вот. Что? Если вы мечтали гулять со своим питомцем, я имею в виду именно чтобы показывать друзьям, выводить на улицу, смотрите, какой у меня классный питомец, тогда лучше заводить собаку. Некоторые кошки тоже гуляют на улице. Ладно. Собак обязательно выводить на улицу, и
И поэтому лучше заводить собаку, если вы хотите гулять со своим питомцем. Если вы хотите завести маленькую кошку или маленькую собаку, тогда если вы собираетесь ее расчесывать и ездить по выставкам, пожалуйста, не берите кошку, потому что если еще раз вы ее возьмете не из приюта, тогда или не с улицы, просто у заводчика купите и все, тогда, возможно, кошка вам не будет доверять. И опять же произойдет вот это. А вот собаки, если маленькая собака, и вы ее очень любите, вы ее пускаете на этот, или взяли с приюта, с улицы, там, она будет вам доверять, и просто так маленькая собачка, она просто будет стоять, когда вы ее будете расчесывать. Вот. А кошки, они такие существа, прям такие существа. Если вы хотите, если у вас уже есть какие-нибудь хомячок, который несколько раз бегал, рыбки с открытым аквариумом, как некоторые рыбы-петушки, просто вот так вот бокал, все. Попугайчики, которых каждый день выпускать на волю. Как на волю? В комнату. Вот. Тогда лучше завести собаку, потому что которая небольшая и не умеет с сусликом вставать. Вот. Потому что собаки, даже если хомячок сбежит, собаки, они не имеют, собаки, они не имеют как он называется, интереса к этим животным, потому что это такое для них, вот это вот. Но если маленькая собака, тем более не будет это иметь. Это просто ходит какая-то пушистая штука по полу и все. То же самое с птицами или с рыбками. Во-первых, собаки, если вы не будете ее дрессировать, собаку, тогда как она на стол залезет, где рыбка стоит-то? Скажите мне, пожалуйста. И птицы, как вы знаете, кошки умеют лучше прыгать, чем собаки. Они могут выше подпрыгнуть. Например, они умеют карабкаться по стенам. А вот если птица куда-нибудь сядет на шкаф и будет и у вас будет жить кошка, тогда она просто по полкам или по стене залезет и просто и все. И все. А вот собака, она только может вот так вот сесть и пялиться на нее. Вот так вот. Может только сидеть вот так вот, язык высунуть и ходить возле шкафа, такой типа вот. Что еще? Вот, если вы хотите плавать где-то со своим животным в этом, я вам сейчас расскажу, кого лучше заводить собаку. Потому что кошки, они не любят плавать. Смотря какая порода. Если, например, если кошка плавала с детства, то тогда она может плавать. Но не будет плавать она в ванне. Просто можно ее где-то в какой-нибудь тазик посадить и будет плавать. Свинксы, они любят плавать, это правда. Свинксы, это, кто не знает, лысая кошка. Лысая. Уже 10 минут скоро будет. Вот. Вообще, я сейчас расскажу миф к этому факту о кошках, собаках, кого лучше завести. И буду заканчивать миф.
собаки умеют плавать с рождения. Нет, собаки не умеют плавать с рождения и не будут уметь. Их надо учить. Скоро на моем канале выйдет видео, я покажу вам, как научить собаку плавать. И буду свою собаку учить плавать, потому что моя собака не умеет плавать. Нет. Вот. И теперь всем пока и до новых встреч на канале 12 вперед.